Всем привет! Сегодня записываю очередное видео по ивентам. Сегодня у нас начался второй ивент в большом событии. Это порыв ветра. Сегодня первый день. Это, соответственно, просто шарики. Здесь мы действуем точно так же, как и в предыдущем ивенте. То есть в первый день мы сливаем 1000, точнее 900 алмазов. Забираем награду. Попадаем в рейтинг и получаем чеки спутников. В принципе, здесь бесплатной покупки не будет в этом ивенте. Поэтому можно тратить побольше, чтобы быть повыше в рейтинге, чтобы получать побольше чеков. Ну, так как разница чеков здесь небольшая, поэтому потратим 1000 алмазов, и на этом достаточно будет. Все, то есть здесь мы 1000 алмазов потратили. Больше нам сегодня здесь делать нечего. Здесь не забываем собирать звезды, здесь забирать награды. Здесь затрату не забываем покупать карты. Так, второй ивент у нас получается это карнавал. Сегодня у нас 4-й день. Сейчас соберем все задания, создадим новые. Пусть они до завтра выполняются. Как обычно, в принципе, все делаем. Ничего нового. Так, здесь я еще пару попыточек куплю. Ну, соответственно, если у вас алмазов не хватает, то вы не покупайте. Так, здесь собираем, соответственно, награды за ежедневные. Так, 46. То есть завтра как раз у нас последний день. Как раз откроем последний сундучок за награды. Так. Здесь тоже задания почти все выполнены. Так, ну и, соответственно, здесь открываем 100 бутылочек. Так. Так, 300-400 алмазов сразу получили. Здесь 0. Здесь 500 алмазов. Здесь 300 алмазов. Здесь нету. Здесь 450 алмазов. Здесь 200 алмазов. Так, 700 алмазов. Ну, мы еще потом в конце ивента посмотрим, сколько в рюкзаке. Вот даже лишку открыл. Ну, ничего страшного. То есть в рюкзаке еще посмотрим получается, по кристаллам, по алмазам. Сколько у нас получилось. Тоже интересно посмотреть, сколько будет. Сейчас можно даже посмотреть, сколько у нас получается. Так, 3-4 тысячи. Плюс еще у нас 2800, это 6800, плюс 2500, это 8, 9300, 9600. И здесь 1500. То есть, грубо говоря, 11 тысяч у нас уже есть алмазов. То есть завтра еще будет еще один день. Завтра на выполнение заданий. Вот здесь. Да, то есть выполняйте задания. И еще один день. То есть еще один день вот здесь на выполнение заданий. А еще плюсом один день здесь, чтобы слить бутылочки, которые у вас будут. Ну, то есть здесь еще, видите, 800, если очков набираете, дополнительно 5000 алмазов получаете. Ну, здесь еще 100 сундучков. Вот, в принципе, до 1000, но это уже с донатом в любом случае. С покупкой вот всех этих наград. Так, давайте посмотрим. Мы все уровни открыли. Ну, вот, то есть мы уже на 27-м, да, открытые. То есть у нас осталось 3 уровня. То есть спокойно их докроем, закроем.
Давайте соберем награды. Плюс еще 200 алмазов. Так, и здесь у нас материалы. Плюс еще бутылочки дополнительно для открытия. Ну и так по мелочи. Так. С этим вообще отлично. Так, ну и соответственно у нас еще выплавка. Второй день. Здесь, в принципе, покупаем все то же самое. Все то же самое, что покупали в первый день. Но здесь нужно смотреть, что у вас есть, что у вас нету, и что вам более необходимо. Обязательно. То есть, потому что все индивидуально здесь. Я беру то, что нужно мне. Ну, самое главное это алмазы. Самое главное это для прокачки шахмат. Самое главное это душа оружия. Ну и, соответственно, если там только начали играть на маунтов, шмотки берите, тоже пригодятся для поднятия БРа. Так, мне еще валюта осталась. Я возьму еще вот эти штучки для улучшения крыльев. Так, и даже не знаю, что еще взять. Так, ну, наверное, для улучшения шмоток. Нет, давайте лучше перья возьмем. Также для улучшения крыльев. И, ну, давайте астральные. Вот эти камни возьмем. Так, еще валюта осталась. Так, давайте вот эти камни возьмем. Так, и давайте мешочки тоже возьмем для прокачки маунтов. Все. То есть весь магазин скупили. Чем мне нравится этот ивент, что он абсолютно бесплатный. Ну, не считая множителя в 1000 алмазов. А так в остальном, то есть за бесплатно, за ненужные ресурсы можно получить то, что вам необходимо. Так, и сейчас сразу откроем вот этот сундучок. Как я и говорил, я буду перерабатывать все платиновые чеки в эссенцию и покупать жетоны. Здесь сделаем разборку, быстрая разборка, окей. Вот, то есть 28 тысяч получили. Так, и здесь 300 штук покупаем. Все, готово. Дополнительно еще 300 жетонов. Соответственно, будет еще в магазине вот здесь жетончики. Там, по-моему, тоже 500 штук. Да, 510. Тоже их купим. Вот так. И по жетонам у нас получится уже будет почти 4000. Ну, 437 таблеток. В рыбалке, возможно, либо там будут также 510 жетонов, либо там будет 200 жетонов и 100 таблеток. Вот уже нужно будет смотреть, когда рыбалку запустят. То есть как раз таки третий ивент. Вот это рыбалка. Вот. Так. Ну, в принципе, наверное, на сегодня все. Рассказал все, что считаю нужным. Ну, по своему мнению, конечно. Каждый играет как хочет. И я говорю, как я считаю нужным делать. Поэтому решать вам в любом случае, как играть. Так что играйте с умом. Алмазы просто так не тратьте. Чтобы были хорошие характеристики у вас. Вот это мои характеристики. Считаю то, что для бездонатного игрока это хорошие результаты. Так что вот. Все, всем спасибо, что смотрите. Обязательно ставьте лайки, не жалейте лайков, потому что просмотры есть, а лайков очень мало. Я думаю, вам не будет. Не составит труда поставить лайк. Кому-то подписаться. Буду очень признателен.
Все, всем спасибо, всем пока.